Когда ми говорили о громадській громадської освіти, виникло таке питання, що в нас м, майже відсутній наш рідний научков, тобто якась популяризація наукових ідей. Просто що я хочу сказати? Ми живемо в Харкові. Ви всі знаєте, що Харків в нас це ну, начебто інтелектуальне місто, в якому, є, yeah. так, в якому є університет, в якому є дуже багато науково-дослідних інститутів. І раптом мені люди а, задають таке дурне питання, а взагалі що в нас от, науковці працюють, вони щось взагалі роблять, у нас взагалі щось відбувається в місті. І а, ну, по-перше, цю лакуну треба закривати. І взагалі для того, щоб в нас існувало якесь інтелектуальне життя, нам, ну, ми повинні якось ну, не просто повернутися обличчям, але якось, тобто наші науковці повинні вийти на зв'язок з харків'янами якось доносити свою думку. Дуже хочеться їм дати для цього трибуну. Чому от, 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 перша лекція, яка мені спала на думку, це саме я звернулася до Дмитрия Андрійовича Шабанова, доцента Харківського університету, біолога, тому що тема майже я б сказала, закрита, закрита не в плані того, що її бояться обговорювати, але вона просто для широкої публіки майже невідома. Якось мало хто це усвідомлює, що зараз є великий розділ біології, який займається поведінкою тварин і поведінкою людини, як тварини в цьому розрізі, тобто еволюційним продовженням людини, яка виходить з тваринного царства. Але тому, що ця тема була закрита в радянські часи, вона якось так не прижилася у суспільній думці, і люди вважають, тобто я просто стикалася з тим, що люди вважають, що це лженаука, що цього немає. Що я взагалі їм розповідаю якісь дуже дивні речі, що це якесь шарлатанство? І, а це питання дуже важливе, і дуже хотілося б познайомити з ними наш широкий для початку харківський загал. І тому от дуже хотілося б провести лекцію наші сучасні події, очима біолога, очима еволюційного психолога, який міг би про нас щось розповісти, нам цікаве. Если говорить о той области, в которой я могу себя назвать профессионалом, все-таки я думаю, что, он, скорее всего, вас не заинтересует. Меня интересует полуклональная генерализация, устойчивость популяционной системы гибридогенных пост. Вот это вот та, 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 та сфера, где я, так сказать, могу настаивать, что я профессионал. Однако мне приходилось э -э заниматься популяризацией, писать учебники. Эта тема меня всегда интересовала. И определенным образом, даже просто в мне приходилось касаться. Если вы надеетесь, что я раскрою перед вами какие-то секреты, относящиеся к нашему поведению, вы поймете, почему это не получится. Вот, условно говоря, даже вот тут очень много вещей, вот, где нужно договориться о терминах, понять, в какой степени мы биологичны и в какой степени мы не биологичны. Например, получается, что я сейчас буду Оксане я не понимаю, почему за людина выходит из тваринного царства. До да, тварина, она и нет, Однако наше поведение действительно включает в себя целые комплексы, которые характерны только нам. И вот просто нужно понимать, в чем мы вполне нормальные животные, в чем мы объекты, выходящие из ряда. Я постараюсь предложить вам сейчас некую версию. В общем-то, версия, в которой практически любым утверждением в этой теме большинство людей не согласится. Тем не менее, вот я предложу вам тот вариант, скажем, на который я могу настаивать, и который я могу аргументировать шире, чем он будет аргументировать здесь. Вот. Ну вот, собственно, и все. И э, я хочу прежде всего начать с того, что нам нужно понять, чем мы являемся и как управляется наше поведение. И вот здесь действительно возникает проблема, которую сказала Оксана. На, э, это не только в Советском Союзе. В большинстве развитых стран э, управление поведением, изучение поведения отдали на э, откуп гуманитарных. Э, и здесь возникают ситуации, ну вот я как-то как, я как очень условно пытаюсь сравнить гуманитарный и естественно научный подход. Причем, вы знаете, честно говоря, вот это уже моя профессиональная деформация. Как, э, я вот мысль о том, что э, человек это прежде всего то, что он о себе думает, и то, каким он должен быть, а не то, чем он является, я вначале думал, что это издевка над гуманитарием, а потом я увидел, что он сами о себе так думает, не Есть действительно два разных подхода. Причем один подход, он связан с тем, что мы вообще познаем это мир с помощью нашего сознания. Наше сознание, наш разум является вполне что нашим наша это наша внутренняя. Да. Когда мы взаимодействуем с этим миром, мы задаем себе вопросы, какими мы хотим быть. И как. Это совершенно нормально. Но вот здесь, люди, находящиеся с этой стороны, подчеркивают, что их не интересует, как на самом деле. И если это на самом деле не удовлетворяет их моральным критериям, то они знать об этом не хотят. Вот. А, есть другая сторона, где вообще говоря подход о том, что мораль впереди, э, оказывается странным. Вот, дурна человеческая природа нуждается в одном исправлении. Можем мы сказать, наша природа хорошая или плохая? Вот наша, там, э, изначально, какие мы, хорошие или плохие? С моей точки зрения, критерий «хорошо-плохо», этический критерий, чрезвычайно важен, но он работает только в ситуации морального выбора. Если я мог ударить, а мог не ударить, если у меня действительно были эти две возможности, тот выбор, который я сделал, может быть оценен с моральной точки зрения. Если я являюсь человеком, мужчиной, там, я не знаю, э -э -э, дышу, ему и реализую там, целый ряд программ, это хорошо или плохо. Это, это данность. Как только появится ситуация, где был возможен выбор, результат этого выбора может быть оценен э -э, этически. Но это бессмысленно. Что такое наш интеллект? Когда мы смотрим изнутри, да, мы с его помощью как-то познаем этот мир. Но вот для естественного научного подхода, типично, естественно, пытаться понять э, свойства вообще, всего, что нас интересует, через их предысторию. И когда мы начинаем разбираться с предысторией того, благодаря чему мы с этим миром взаимодействуем, мы видим, что вообще говоря те силы, которые создали наш интеллект, о постижении истины совсем не заботились. И на самом деле работал механизм повышения приспособленности. Что такое приспособленность, как ее измерять в это очень большая тема. Но, в общем, грубо говоря, чем больше вклад вносит индивид в следующее поколение, тем выше его биологическая приспособленность. А этот вклад его можно мерить по-разному, и часто для нас совершенно не это действительно два разных подхода. Вот я, когда это искал, я вот нашел такую статку такую гуманитария. Вот. Я бы такое, вот если бы я такое рассказал о гуманитарном подходе, мне бы казалось, что я чрезмерно издеваюсь. Люди действительно считают, важно не объективное положение вещей, а то, что у нас при этом творится в душе. Я не хочу сказать, что этот подход не имеет права на жизнь, да, вот Но то, что для того, чтобы понять причины, этот подход бесполезен. И вот от него нужно отойти, я все-таки на этом настаиваю. Ой, один не известных авторов, это из Лоренца, еще неоднократно в всплывательном докладе. Нобелевский лауреат, один из создателей на науке о поведении живого. Вот это родосохраняющий смысл, родоисторическое возникновение архаично сделан перевод, это именно внимание к тому, почему отбором были поддержаны те или иные состояния. вот, пытаясь понять то, что происходит вокруг нас, и пытаясь понять то, что происходит через, ну скажем так, восприятия, свойство, свое которая сейчас. На части нашей страны происходит. Ну, вообще говоря, сталкиваемся с дикой рациональностью, да? и Особенно хорошо видна и рациональность мы так, как каждый из нас, -то действует рационально. Но когда я смотрю на своих противников, я вижу, что они просто Вот. И вот эта вот рациональность, ее хочется понять. Ее многие пытаются объяснять как следствие инстинктивного поведения. И вот в отношении того, есть у человека инстинкты или нет, существует очень серьезный спор среди специалистов-этологов. Есть высококлассные этологи, настаивающие на том, что инстинктов у человека нет вообще. И есть те, которые пытаются эти инстинкты изучать. И проблема здесь на самом деле в трактовке. Вот я, я думаю, что можно дать две... Полярные трактовки понятия инстинкта, в соответствии с одной из которых у нас их нет. О. Это Лоренс в углу. Значит, такое базовое, типичное для классической теологии описание инстинкта – это врожденная, сложная последовательность действий, которая появляется как единое цель. Не всякий безусловный рефлекс является инстинктом. Когда ударить по колену, ударить по колену ты вызываешь разгибание ноги, это простой рефлекс, он не является инстинктом. Сложный инстинкт. вы знаете, когда они проявляются, очень часто чувствуют какое-то некоторое удивление. Ну, например, если у вас есть или вы видели, когда вот, даже в вождении собак, ты с ними общаешься как с почти равным а потом ты даешь что-то, что она хочет спрятать, и она, предположим, в квартире, на полу, кладет кость в угол, и дальше начинает носом несуществующую землю на эту кость насыпать и просто поражаешься, господи. Вот это очень красиво, это совершенно четкий пример Определенный значит, специфическая ситуация, значит, вызывает реализацию достаточно четкой последовательности действий, которая реализуется как единая цель. Здесь, кстати говоря, в этом определении Лоренца есть еще одна мысль интересная, которая часто не понимается. У нас есть представления. Морфологические, физиологические, приспособленческие, поведенческие. На самом деле между ними нет четкой грани. Всякое поведение реализуется на основе некой морфологии и физиологии. Вот в такой нашей традиционной советской биологии можно было объяснять эволюционное возникновение морфологических структур. Можно было объяснять, почему, почему эволюционно у человека есть эпид. Вот. Но невозможно было объяснять, почему для человека характерно определенная форма поведения, потому что форма поведения человека в соответствии с марксистским подходом зависит от социальной среды, и когда мы исправим социальную среду, мы получим правильного человека. Кстати говоря, был проведен достаточно мощный эксперимент, неоднократно, с разными, так сказать, постановками, который показал, что изменение среды меняют кое-что в поведении людей, но есть какая-то варианта, которую очень сложно Так вот, инстинктов комплексированных комплекс, комплексов у человека по всей нет или почти нет. То вот насчет этого почти нет большой спор. Это Юнг. И э, Юнг, ну, в общем, его, конечно, интересовали архетипы но у него есть вот суждение о том, что архетипы и инстинкты это фактически разные стороны одного и того же явления. Архетипы вырастают из инстинктов, и инстинкты для Юнга инстинкты это специфические мотивирующие силы. И вот такие инстинкты у человека есть, и это показано в целом ряде корректных исследований. Я потом, например, покажу книгу, где ну, целый букет очень корректно, статистически, правильно организованных исследований для этого. Вот. Споры о том, есть инстинкты у человека или нет, они в большей степени связаны с тем, что мы спорим или о таких версий. Теперь, возвращаясь к логике. Самая простая логика, как работает, ну, самое простое поведение достаточно низкоорганизованного животных. Есть некие потребности базовые, которые заданы в, в, в физиологии, в морфологии в зависимости от ситуации, в зависимости от внешних сигналов, релизеры, слово означает буквально высвободители, запускают, активируют какую-то мотивацию, и мотивация вызывает фиксированный комплекс действий. Есть потребность в питании, есть потребность в репродукции, Релизеры пищи, релизеры полового партнера актуализируют мотивацию, и дальше включаются реализующие мотивации. Здесь все базово врожденно, но все равно это зависит от цели. Понятно? Это очень жестко. И у подавляющего большинства более-менее сложных существ, Нет, это Этой центральной схеме она не изменилась. Добавляется, добавляется следующий этаж. Базовая способность психики это способность к ассоциации, к установлению соответствий. В принципе, изначально она проявляется как та способность, на которой реализуются условные рефлексы. На основе индивидуального опыта ассоциативные центры психики могут, в большей или меньшей степени, реализовывать э, условные э, рефлексы, реализовывать результаты э, Вот Когда мы говорим о культурном наследовании, культурное наследование — это результат научения в результате передачи от особи после. Причем, вы знаете, ну, человек, конечно, человек — это вид, который приспособляется к среде, прежде всего, благодаря культурному наследованию. Но культурное наследование не является вашей какой-то уникальной прерогативой описаны локальные культуры у воронов в Европе. Описано культурное наследование у ящей из Голотии в Средиземноморье. У рептилий есть культурное наследование. У шимпанзе описаны локальные культуры. И есть локальные культуры шимпанзе, которые пользуются каменными орудиями для раскалывания орехов из поколения в поколение. И раскопки там, где они живут, показали, что и несколько тысячелетий назад там жили шимпанзе, которые использовали каменные орудия для раскалывания этого. Какое-то время назад считалось, что границу между людьми и нелюдьми людьми можно провести по использованию каменных орудий. Так вот, а, потом это шимпанзе, которые это делают. А рядом другая группа шимпанзе. Это не умеет делать, не умеет. А, Потом у Культурно следуется песни птиц. Может быть, знаете, вот очень известный эксперимент с наблюдение за японскими макаками, самая, в общем, северная популяция, в самых строгих условиях живущая популяция макак в Японии, там удалось наблюдать именно момент, когда некая особь реализует вдруг удачное действие и начинает его повторять, и потом это действие переносит остальное. Значит, этот механизм был изобретен неоднократно, но, в общем-то, у всех остальных, кроме нашего ныне живущих видов на Земле, все равно к сфере культурного наследования относится относительно небольшая часть, ну, с большими обезьянами тяжело. Вот случай человека, это случай высокоженных, а вот случай человека, казус Бома. Вот этот блок он просто исчез. Причем, он исчез потому, что его реализация мешала реализовывать вот, вот это предсказательное поведение. Значит, вот это те ФКД, которые у нас э, Ассоциативная часть психики формирует очень сложный вот этот блок, о структуре которого не буду тут говорить. Есть самостоятельный слой передающейся культуры, который на нас очень сильно влияет. И вот опять инстинктов как э, фиксированных комплексов действий, но инстинкты как специфические механизмы, управляющие мотивацией, они остаются. Э, значит, вот я, это та, э, тот первый вывод, который я хотел сделать. Вот, некрасивая, конечно, аббревиатура, но вот давайте вот, поскольку слово «инстинкты» тянет за собой целый ряд ассоциаций, и, кстати говоря, вызывает целый спор, ну, давайте говорим о вот, системе мотивации. И система мотивации, как и другие естественно рассматриваемые объекты, мы должны понять только тогда, когда -то мы будем рассматривать ее предысторию. Есть одна очень печальная вещь, может быть печальная, это данность, опять тут нас не спрашивают, которая касается приспособлений, которые мы можем не только у нашего вида, но и у любого другого. Все приспособления архаичны. Наши сегодня наблюдаемые свойства определяются не тем, что от нас нужно сегодня, а определяются нашей предысторией, индивидуальной, видовой и так далее. В тех условиях, когда характер этих, этих требований остается постоянным, анахронизм не будет заметен. Но мы биологически сформировались ну, в абсолютно ином мире, чем в э, том, э, в котором мы живем. Вот. И вот этот анахронизм, опять же, он не хороший, не плохой, но его нужно понимать, для того, чтобы он нас не удивлял и не подстраивал. Да, вот мы говорили о как они всегда не сразу реагируют. Мы говорили о системе мотивации поведения. Опять-таки, вот эта тема, она достаточно хорошо обработана гуманитариями. Это ж то, что. Вот. Вот. Маслову всем известная. Маслова, вне всяких сомнений, совершенно так, заслуживающего глубочайшего удовлетворения, уважения человека. Вы понимаете, вот в чем проявляется гуманитарный подход? Мы смотрим и говорим, свойства человека таковы, что высшие его потребности касаются стремления к самоактуализации. А откуда это делось? Почему? В рамках, скажем, одного из поступлений. понятно, так Бог повелел, да, там когда... А все-таки почему?